Их ценой, как 7 квартир в столице, шикарные яхты. Суперкары и даже вертолеты. Украинские чиновники и депутаты знают, как надо отдыхать. И главное, умеют делать это шиком. Куда же они поедут, полетят и поплывут. транжирить честно заработанные деньги в этом году. Очень любят украинцы на Новый год ездить на экзотические острова. Это острова Индийского океана, Мальдивы, Маврики и Сейшелы, это острова Карибского бассейна, остров миллионеров, Сен-Бартоломео, Антигуа, Антилья и многие другие. Любят Доминикану. Был в Доминикане с сыном. Там все-таки было потеплее. Приятно, можно было полежать под пальмой. Ведь как Новый год встретишь, так его и проведешь. В день принятия бюджета на следующий год многие из чиновников уже в предвкушении праздника. Как минимум корпоратива с коллегами. Я за. А остальные, по-моему, против. Кому-то по нраву белоснежный песок в экзотических тропиках. Собственная вилла в Майами. Или, представьте себе, целый остров. Вокруг только обслуживающий персонал, жгучие лучи солнца и океанские волны. Полностью можно заказать остров и на Мальдивах, и на Сейшелах. Много было, много было таких заказов. Вообще на Мальдивах уникальное количество возможностей для клиентов. Мы даже описали 100 идей, как отдохнуть на Мальдивах. Юлия более 20 лет занимается подбором эксклюзивных туров премиум-сегмента. Она одна из первых, кто отправлял нашу элиту на курорты. Ее истории о таких новогодних турах просто впечатляют. Очень интересно, когда на Мальдивах на песке под пальмами наряжают елку. И вот стоит пальма, стоит елка, приходит Дед Мороз, о -хо, хо и дарит подарочки. Взрослые люди, в основном ну, миллионеры, вводят хороводы вместе с Дед Морозом, поют песни «В лесу родилась елочка» и многие другие. Ну и потом, конечно, пьют шампанское «Майя Шандон», празднуют в нашей традиции Новый год. А наши северные соседи ради с собственного удовольствия приглашали на празднование Нового года Белого Медведя. Целый кубанский хор в составе 117 человек. Они сняли три острова и привезли кубанский хор. Ну, помимо всех э, э, звезд там, первой величины, которые по одному, да. вы представляете, привести целый кубанский хор, который э, давал им концерты, и, ну, даже медведи привозили. И как вы думаете, во сколько обошлось празднование Нового года? Пять дней, и я даже не знаю, по-моему, около двух миллионов долларов стоило в итоге. Это, вот, это, это так, как местные ательеры нам озвучивали эту историю. Украинцы чуть-чуть скромнее это делают, и, мне кажется, с большим вкусом все-таки. Нежные холмы Франции. Шале класса Люкс. Собственный звездный инструктор, мишленовская кухня и собственный туристический агент, который воплотит в жизнь любое желание VIP-клиента. Отдых в Куршавели на две семьи в шале премиум-класса может стоить 700 тысяч евро. Сказка, которая стоит сотни тысяч и даже миллионы. Кто тратит бешеные деньги на отдых и какая экзотика приходится по вкусу народным избранникам в этом году? Расскажет и покажет программа «Секретные материалы». Изучаем туристические тренды для клиентов премиум-класса. популярностью сафари в Кении, прогулки с орвами в Маврике люкстуры на райские острова и впервые фамилии почитателей элитного отдыха. С Москвы покупают, да? Нет, которые нас А также полезные советы для простых зрителей. Как можно путешествовать по миру, даже не имея денег? Лайфхаки от опытного путешественника не пропустите. Мне практически вилы, я вот прям как этому индейцу. Хорошим мальчикам на Новый год подарки, а плохим – скандалы. Недавно веселый нардеп Дмитрий Добкин. Просто в сессионном зале запланировал себе скромные зимние каникулы за 135 тысяч евро, то есть 4 миллиона гривен. И пусть Допкин старший оправдывается за брата. Мол, сумма это была за шестерых. И тур он не покупал, а просто смотрел. Этому нормально. Почему вы должны быть плохо? Даже на шестерых это более 1600 евро на одного за день. За эти деньги можно организовать роскошный вояж на райский остров Бора-Бора или две недели кататься на оленях в Лапландии. Зато его коллеге Андрею Мирошнику аналогичная затея стоила мандата. Тогда еще нардепа от самопомощи журналисты застукали на аналогичном заказе. Стоимость его туристической прихоти была почти в 15 раз меньше Виптура Добкина. Около 10 тысяч евро для всей семьи. Что сегодня выглядит крайне странно. После старта электронного декларирования о заоблачных расходах нардепов на отдых может узнать кто угодно. Все Мальдивы и Коста-Рики должны быть отражены в электронных отчетах. В свою очередь депутат Народного фронта Игорь Катвицкий объездил пол мира. Не поверите ради шопинга. Вещей накупил почти на 600 тысяч гривен. Что я сейчас некорректно отвечу, вы опять будете это использовать против меня. А там, где вещи не покупал, потратил почти 2 миллиона. И дороже обошлась путевка на тропические Мальдивы, почти половина туристического бюджета агентов по виптурам это не удивляет. Их фирмы исполняют любые желания состоятельных клиентов. Если у нас турист хочет сафари, то он получит сафари. Если он хочет индивидуальное сафари, он получит это в индивидуальном порядке. Или, к примеру, экскурсия плюс ужин за 20-30 тысяч долларов с кумиром кино. Необычный экскурсовод вплоть до того, что это может быть голливудская звезда, которая проводит по съемочным площадкам экскурсию, рассказывает, ужинает вместе с клиентами. И, ну, или вечеринка, плейбой, попасть на вечеринку плейбоя. Тоже некоторые клиенты мечтают. Чем больше запросов у туриста, тем больше нулей в чеке. Если мы говорим, к примеру, об островах, то это могут быть десятки тысяч долларов. То есть это очень дорого. Это может быть индивидуальный вертолет, это постоянно с тобой батлер, который прикреплен к тебе на весь э, сезон твоего отдыха. Своих vip клиентов Юлия называть не может. Это одно из правил в этом элитном бизнесе, но утверждает, что они известные. Много людей, которых вы видите по телевизору, летают с, с нашим агентством. Если с именами сложно, то про необычные туры приоткрывают занавес. Пользуются популярностью сафари в Кении, прогулки с альбами в Маврике. Это завтраки с жирафами, это гостиницы, которые направлены на экостиль, это необитаемые острова. Конечно же, это уже очень эксклюзивно. С большим интересом Юлия рассказывает, что предпочитают известные и состоятельные. Опять же, Америка на Новый год очень популярна. С детьми едут в, по маршруту Нью-Йорк, потом Орландо, там Диснейленд, парки развлечений и так далее. И потом едут в Майами. тут от 5000 долларов на человека. Если же жара не по душе, то есть прохладные эксклюзивы. Это гостиницы, где абсолютно все выполнено из льда, и что э, очень интересно даже э, чашки, <сас> стаканы для коктейлей они сделаны из льда. Люди спят в специальных спальных мешках на меховых шкурах. Те, кто далек от экзотики, выбирают классику. В целом тренды для состоятельных и влиятельных не изменились. Убіждають експерти, якщо казати такий про зимові починати Італія, Франція об'єднані Арабські Нарати, Мальдівські острови. Це, ну, це тренди, які були на протязі багатьох років, і вони не міняються. А от хто настоящий профі в путішествиях і зовсім не скриває цього, так це Іван Ліптуга, головний відповідальний за туризм по всій Україні. Да я дуже багато подорожував. Я відвідав 67 країн. І все своє життя і всю свою кар'єру у бізнесі до того як я прийшов до державної служби, я подорожував і знаходився максимум три дні у місяць в Україні. На страницях соцсіті чиновник з гордістю демонструє фотографії із різних світу. Тут і прогулки по ночному Цюріху, і розкошна автомобільна виставка в Женеві, і фото на пам'ять зі звездами Голлівуда в музеї Мадам Тюсо. Уверяет, деньги на такие туристические гастроли заработал еще будучи бизнесменом. А вот теперь на государственной службе жалуется. Времени на затяжные вояжи не хватает. Вы особо кудись на Новый Рик поехать? Ні, я особо работаю. У меня очень напряженный, тяжкий период. Я последние полтора года в себе державе. Если народные избранники уже десятки раз были в разных странах, то не совсем опытный путешественник, казак Гаврилюк, осваивает прелести заграничного отдыха. Впервые за границей он побывал в этом году с супругой в Болгарии на море. Летом мы ехали знаю, в Болгарию, ну там море, солнце, тепло. О, вражение такое, потому что я там летом был в Болгарии. А в Нью-Йорке я был зимой. А в Нью-Йорке холодновато трохи, но я надеюсь, что летом там тоже дуже гарно. И впервые по рабочим вопросам летал в Нью-Йорк, США. А это та же самая диаспора, те же самые люди, и это то же самое у Нью-Йорка. Орки знайомі з діаспори, які теж дбають про нашу країну. Не так красоти города, як відношення людей, понравилось Гаврилюку. При зустрічі вітаються, як ідеш, прощаються з тобою. Ну дуже гарне відношення самих людей. У нас трошки теж є так само, що нас зустрічають, але багато є обурного якогось народу. Нікаких екзотичних островов, дорогого шампанського і діснейленда. На новий рік, як ви знаєте, як і всі люди, дочекуємо ці 12-ї години. Для цього наготовується дуже багато страв різних, салатиків різних, шампанію, канічно відкривається. Ну, салат що ви я люблю, то я все їм. В отличие от нардепа Гаврилюка, в інтернеті регулярно появляються фото других нардепів з очередного елітного відпочинку. Допустим, я очень люблю Ізраїль, да Поэтому хорошо известно, що наша рада это клуб путешественників. Що не депутат, то турист. Ну я їжджу в сім'єю на катаюсь на лижах. Я, як завжди, їжджу за кордон Французькі Альпа. Мене да не стидно це сказати. Правда, обычно народні слуги путешествують потихоньку. другі ж жалуються. Зарплата нардепа не дозволяє особо шиковать. Я не їжджу за кордон. Ну статки немає, щоб за кордон їздити. Некоторые даже создают новый тренд встречать Новый год в АТО. В прошлый раз Новый год я встречал как раз в зоне проведения антитеррористической операции в месте дислокации 12-го батальона. Наверное, буду традиционно. В 2015 году э, на фронте был. Пока некоторые депутаты будут праздновать в АТО, другие будут наслаждаться умиротворением дома. Как будто нет войны. А у нас же праздник. Ну, дивите, люди там на фронте воюють за те, чтобы мы мали можливість в тому рахунку и корпоративи відсвяткувати. Я вважаю, що країна має жити нормальним життям. Но кто они? Заказчики островов и люксовых пентхаусов. Чтобы узнать всю правду, наш журналист идет в элитное турагентство без микрофона и камеры под прикрытием. По легенде, я помощница нардепа. Мой шеф очень хочет отпраздновать Новый год в теплых краях. Естественно, все должно быть на высшем уровне. Самое лучшее. Но посторонним турагентам он не верит. Нужна авторитетная рекомендация, желательно от коллеги Нардепа. Я к вам по просьбе шефа. Ищем отдых. Есть ли такое, как вот остров, да, какой-нибудь типа Сейшел? Первое агентство «Центр Киев». Целой командой помогают клиенту с туром. И когда услышали заявленную сумму заказа, подключился и сам директор. Мы можем подъехать принципе, ну, рассказать более подробно про питание. Если ему интересно, да. э, с комментариями, с отзывами. Обещают, здесь организуют сказочные каникулы. Продумано все до мелочей. От цвета обоев в спальне до национальности повара. Стартуют здесь цены за такой отдых от 40 тысяч долларов. И это еще без стоимости перелета. Да нас знаю, мы, мы хотим попадать, знаете, прямо в цель, а не то варианты нашей... К сожалению, здесь даже для рекомендации рассказывать о влиятельных клиентах не будут. В их бизнесе главная конфиденциальность. <свист> ну вот приедут, я, наверное, услышу их отзывы и могу поделиться. Так вот, сконтактировать с клиентами. Например, и... <свист> Но мы не унываем. Агентство второе. То самое, где господин Допкин подбирал себе каникулы за такую сумму, что среднестатистический украинец не зарабатывает за всю жизнь. В этом агентстве к капризным клиентам привыкли. Туроператор Елена намекает, такие туры у них заказывают очень узкий круг избранных. Смотрите далее, кто из депутатов летает за границу за миллион. И как пожить в самом центре Барселоны за 150 гривен? То есть у меня, у меня окна вот выходили прямо на эту улицу. Главное просто и, и, искать. Полезные советы от уникального бюджетного путешественника. Есть такие сайты, как каучсерфинг. Это вообще бесплатное жилье. Не пропустите. В этом агентстве к капризным клиентам привыкли. Туроператор Елена намекает, Такие туры у них заказывают очень узкий круг избранных. О них говорить неприемлемо. Это не обязательно Сейшелы. Сейшелы это как вариант. То есть это вот что-то наподобие. Другие варианты мы тоже рассматриваем. Мы. Угу. Тем не менее, по секрету тур-менеджер рассказывает. Отправляла за границу первых, хотя уже и беглых, владных випов страны. А есть, а есть, а есть, а есть. Уже больше не ездит, я так понимаю. Да, не жена ездит. В ее кабинете оформляли путевки випы разного калибра, от начальников госпредприятий до сыновей президента. Что ж, за отдых моего шефа можно быть спокойной. Самое интересное, чтобы увидеть мир, совсем не обязательно иметь золотую кредитную карту. Секретные материалы нашли парня, который не только умеет экономно путешествовать, а еще и учит этому других. Первые 16 километров пройдены. Полет нормальный, задница пока не сильно напряглась. Скажу честно, пока мы в Исландии не сильно поняли, пока это похоже на Крым, только Крым покрасивший будет. Я никогда не не считаю, сколько я потратил, потому что... Не потому, что у меня много денег, а потому, что я обхожусь с любой суммой. Даже если у меня там 100 долларов, я обойдусь там на месяц спокойно. Это Максим. У него свой туристический видеоблог с ироническим названием. Ну и сиди дома. Он уже успел побывать в 32 странах. Практически вся Европа, там кроме Норвегии и Португалии. У меня был полугодичный трип по штатам. Я ехал от Майами до Аляски автостопом. Я-то думал, Аляска это холод, снег, мороз. А приехала тут жара. Фух. Утверждают, бюджетные каникулы намного интереснее, чем All Inclusive. Но здесь есть свои тонкости правильного планирования тура. Как сэкономить? Очень много вариантов есть. Главное мониторить акции. Они часто проходят, распродажи билетов. Обязательно пытаться самому составить маршрут, потому что, допустим, там Киев-Нью-Йорк может быть дорогим, а вот Киев-Нью-Йорк, ой, точнее, Киев-Барселона-Мадрид-Нью-Йорк может быть намного дешевле. А вот ночлег найти можно вообще бесплатно. Что касается жилья. Есть такие сайты, как Каучсерфинг, Это вообще бесплатное жилье. Вы можете у кого-то жить и принимать гостей у себя дома. На Аляске, в Анкоридже, мы остановились у такого дядечки, который там супер мега, э, прокачанный альпинист, и он нам там устроил просто рай альпинистским. Все предложения на таких сайтах проходят проверку. К тому же вы самостоятельно можете оставить отзыв, чтобы следующий клиент-путешественник знал, чего можно ожидать от владельца жилья. И если есть сомнения, есть варианты и с бюджетным хостелом. В Барселоне в самом центре, на, на улице Ларамбла, это, это самая центральная улица, я жил за 6 евро. То есть у меня, у меня окна вот выходили прямо на эту улицу. Главное просто и, и, искать. Хорошо сэкономить можно, отказавшись от багажа. Только ручная кладь у меня никогда нет классического багажа на, на, на колесиках, естественно. У меня, у меня всегда рюкзак, где только самое необходимое. Большая ли разница, где вы спите? В частном пентхаусе или просто на самом пляже? Звездное небо над головой одно и то же. Смотрите завтра в секретных материалах. Особенности национальной работы украинцев в России. Наших трудовых мигрантов превращают в рабов и заставляют работать в нечеловеческих условиях. Как вырваться из рук недобросовестных арендаторов? Кроме того, журналисты секретных материалов отыскали фирму, которая вербует украинских трудовых мигрантов и отправляет их за границу в трудовое рабство. Кто стоит за армией украинских гастарбайтеров? И почему правоохранительная система не спасает наших рабочих? Смотрите завтра только в секретных материалах.